Дорогие друзья, приветствуем вас на канале Никуйня. На видео вашему вниманию представлена дверь для камина золотистого цвета. Отделка произведена латунью. С лицевой стороны створка дополнительно декорирована заклепками. Одна створка распашная, с огнеупорным стеклом до 1000 градусов. Дверь изготовлена по индивидуальному заказу, по чертежу. Посадочные размеры 700 на 520 мм. Латунь отполирована до блеска. Что касается ухода, то для латуни требуется специальное средство, которым после окисления можно периодически протирать данный металл. Нагревание выдерживает спокойно, не темнеет. Смотрится престижно и благородно. Подходит в качестве замены, а может быть даже в какой-то степени и аналога американским дверям. Мы можем сделать латунную дверь под заказ по вашим размерам. Дизайн, количество створок и другие параметры варьируются. Упаковка готового изделия осуществляется в пенопласт, стрейч, жесткую обрешетку. При отправке оформляется страховка груза в транспортной компании. В диалоге с менеджером скажите, что вы с канала Никуйня, и получите персональную скидку. Если у вас возникли вопросы касаемо наших изделий или вы желаете оформить заказ, звоните, мы всегда рады вам.